самом деле оценивать будут зрители и те люди, которые будут приобретать наши изделия. А так это мы. То, что нам нравится, то мы и делаем. Не хватает только уровня, такие как собор, Шиншила, каракуль, каракульча, норка, рысь и так далее и тому подобное. Крайня фешенови наймодніших подій сьогодні у столиці стартує стартові Fashion Week. український тиждень весільної моди відкриває російський дизайнер Герман Шалумов зі своєю кутряною кутюрною колекцією. тепло, шуба достаточно комфортная. Она мне нравится, она стильная, она красивая, она может подойти как для женщины, так и для девушки. То есть достаточно функциональная. Я довольна. Це германа Шимова, прийшов Серж Смолін. Сержу, вітаю. Як тобі враження від кудряної колекції нашого заморського російського дизайнера, твого колеги? Ну, мені дуже подобається, дуже круте рішення. Парча з сміхом, діпюрсміхом, паєтки, Дуже круто. А Ти часто використовуєш у своїх колекціях кудро? достаточно, причем натуральное, не искусственное. Я люблю мед тоже. Ну а взагалі, от с хутром працювати важко, ты как дизайнер можешь оценить рівень работы, якість работы? Во-первых, я вижу, что здесь э, только девочки-самки использованы. Э, Во-первых, потому что они легкие, они тонкие, они мягкие. И вот они играют и переливаются вот прям вот э, на фигуре. Потому что э, самцы, мальчики, они более плотные, они более жесткие, но здесь уже должны быть какие-то киперфоры. уютно, стильно, мне кажется, вполне отлично для женщин, девушек. Это очень красивый подарок и, и приятно. Это правда, что ваша пра-пра-пра-бабушка обшивала членов царской семьи? Да, правда, совершенно верно. А мой род берет Традицию производства изделий из меха с 1870 года. И мы продолжаем эти традиции, сохраняем их и приумножаем. Это должно быть дорого, это должно быть со вкусом. Мы придерживаемся опери в этом сезоне. И мы придерживаемся именно стиля оперных див. Ну, мех какой? Каракульча и соболь. Да. Почему соболь? Потому что это первое, благородно, это эстетично, это роскошно. Почему каракульчА? КаракульчА это то, что создает природа. Это как ини такой вот на окне во время мороза. Ощущается аристократизм, то, что, наверное, заложило. Так все-таки пра, -пра, пра бабушка или прапрапрабабушка? пра бабушка? пра бабушка. Четвертое поколение.